Народ, всем привет! Вас приветствует Тати и Дед. Вы видите, где мы? А мы в Лаврах. Сегодня яблочный спас. И мы посетили это чудесное место. Да. Сегодня спас яблочный. Мы в Лаврах. Сегодня праздник Яблочный спас. Это Лавры.
Сегодня у нас праздник. Яблочный Спас. Мы приехали в Лавры. Я не знала, что ты хочешь. А вы куда пошли? Ну, тоже красиво. Сейчас верну. Сегодня тихие съемки. Тихий контент. Мы в Лаврах. Выходим. Thank you.